Блин, мы заказывали глюкозный сироп тоже. Вы весь забрали? Посчитай, сколько нам надо. Килограмм мы 900 грамм. Кать, ну мы уже взяли. Давай не будем по жлобски себя вести. Блин, да я заказала килограмм. Так мы, мы тоже килограмм, килограмм заказали. Что надо обязательно ну, у нас выдирать. Диана, да что за вообще можете объяснить? Что такое? Надо продукты защищать или что? Что цирк вообще? Я заказала килограмм и думала, что эти банки по 300 грамм. Суть в том, что когда я увидела, что на банке пол-литра и поняла, что я взяла не литр, а полтора, я подошла к Кате и извинилась. Кать, прости, что я глюкозу забрала. Я думала, она по 300 грамм. Не обижайся на меня. хорошо, я заберу первые цветы. белые заказывала? Да, я заказывала все цвета. Ну ты все цвета, ну, можешь а, быть? я... поделиться, тебе же не нужны все цвета, а нужны? А мы... мне именно белые и сиреневые, все. поэтому все остальные ты можешь забирать. Можешь помолчать теперь. Я говорю, у меня аж подступает. Ну я, я против откровенного жлобства. Мамка невероятная. Я обращаю внимание, ты же знаешь Пескова. Мой ребенок звонит ей на телефон и говорит, что она ее кумирчик. А она позволяет себе в мою сторону постоянно какие-то гадости выплескивать. Я начал, скажем так, наседать на Давида и на Юлю. То есть они пытались, то есть, скажем так, начали отстараниваться то есть, от меня. То есть. Так, а что вы там уже надумали? Надумали. Что надумали? Соус сделать надумали. Какой? Овощной. Конкретнее, пожалуйста. Овощной с куриным бульоном. Затянул, пересижу, перетру. Буду смотреть по цвету и в консистенции, какой будет. Какую-то там помазку в виде паштета. Легкий добавим сметану с лучком. И все Я это пережарю потом это все. Колхоз колхозом. Что готовить до конца не готово, но готовим все. То есть звучит слова «готовим все, а там выберем». То есть для меня такой вариант не подходит. Понимаете, вот это. Ну давай, да. Вот Витя, это стейк. Вот, этим вот этим это все. Подождите. Давайте все-таки у вас снимаем концепцию. Мы не идем до конца, все равно. Это дело. Это, вот, ну, извините, тут половина мы делаем сейчас. Ну, надо, уу, надо несколько текстур использовать. Это нормально, когда ты так разделишь. Давай надо, Я буду просто подошли. Потому сердечко. что это все, отстой. Я за то, чтобы на тарелке сильно много не было. Витя, успокойся, потому что я сейчас ну, вот просто стану и тебе Витя. Он меня достал. Стоит Давид, я вижу, а Давид, он очень хороший, он, ну, он очень тактичный. Не оригинально. Ну, я как бы вроде темпераменты, да, там я не все такое, но я как бы себя умею в таких ситуациях держать. А ну не надо так много. Ну, я не собираюсь. Я говорю сразу, это все отстой. И вы меня не слышите. Все пропало, шеф, все пропало, короче. Мультик есть, короче, 80 дней вокруг света, короче. И там такое, все пропало, шеф, все пропало. Я, сейчас пролетит на этом отстой. Ну, это застой все. Да яичком смажь, пожалуйста. Я тебе говорил, чтобы ты не орал. Мы договорились, ну, типа, молчи, молчи, ты сбиваешь, страшно. Но он начал верещать еще больше, мне показалось. Слоя тесто маслом и сухарями, чтобы не слиплись. Что? Саш, завали. Саша, Саша, шеф. Шеф. Я от прям ну не орал на нього. он орал на людей, да, на команду свою, орал на нього. Завалі, а на шарить, пусть делает. Так не делается, типу, у гаманізмі. Цвігун мав рацію. Наш капітан він сам собі дуже шкодив. Він старався дуже багато дурниці, мені різних говорити. А я ж, блін, ну я роблю, камоно. Це ж відволікає ти ж. Лишний раз э, на повертаешь голову, реагуешь. Три равиолины, сформировала, Саша, и все. Саша, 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 выслушай меня. Саша капитан! Не лезь, ты хуже делаешь. Не ори так, ты Скажи. Ну, типа, мы люди, мы слышим и понимаем. Ты дупля не даешь. Тут люди, которые дают, не мешай им. Сиди. Я сегодня переживал вообще эмоциональные взрывы. Вот, я, ну, я еще в жизни так не орал. Я тебе так скажу. Ну, орал в жизни, конечно, да. Но на конкурсе, на мастер-шефе я ни разу себя так не вел. И мне максимально стыдно. Но я понимаю, что типа вот, ну, вот вот так вот все. Ну, типа, ну это трэш. Тебе надо учиться еще готовить, не. понимаешь? Меня это так напрягло, я понял, что орать бесполезно. Есть люди, которые готовы слушать и меняться, а есть люди. Понимаешь? Куда я попал, господи. Пошел я взял овощи, рыбку. Рыбку быстренько сделал, филешечку, сардину, да? Чеснок туда кидаю. У меня губы высок, людей нет, по-моему? Нет, нет. В кармане у меня есть, ну ладно. Вакуумный пакет ты не приносил? Бегу. Первый кадр. Вакуумный пакет, чеснок, масло оливковое им надо будет туда налить. Надо сделать все вид. Вакуумный пакет для всех шеф-поваров это сразу. Это все вид. Понимаешь? Делаешь или я? Кадр, давай ты, ты что? -то. Взрослый. Ну да, я же знаю, я неоднократно фотографировался на полароид. Я понимаю, что где у тебя есть мимические морщины, фотографируйся на полароид. Потому что никаких деталей, никаких тонких, ни заломов, ничего, ни межбровки, ни, ни носогубки, ничего этого не будет. Ты будешь идеально, понимаешь? Это полароид. А все фотографии на телефоне остаются в телефоне. У меня 8300 фотографий на этом телефоне. 8000 моих личных, 300 семейных. Нормально? Я сделал это. Мой первенец. А Потім положили вторая фотографія. У нас була э, маслини, обычные, маслини накрошені. Э, Стояв сотейник, в сатейні була картошка, вот так от вирізана. Я взяла рибу, почала її чистити, поклала її на дощечку і філірувати почала. Підбігає віка сопіна, вистачає ніж. Прости, Прости, я не Випадково мені по пальцям різанула. Тому я трохи розгубилась, тому що почала текти кров, а в мене вже час пішов, і я дуже переживала, що я можу не встигнуть. А можна, будь ласка? Дайте підладка пластик. Але я, я, я позвала лікаря, він мені допоміг. Я вдягла перчатки, щоб було вже все ок. У мене, кущення, що у мене мене Богу, Я це. Мені, це так, ясно якого ти тюкаєшся цілий процес? <плізь> ну, я вже сказала, що я случайна. О! Боже, мені хотілося той нож просто взяти, відрубати тут руку. Звичайно, небезпечно біля неї. Тепер я вже думаю, чи стоїть на ставати команду та закрити пельку. Ну, порезала-порезала, тебе дали только пасыр, надела эту перчатку. Молчи, молчки, бляха-муха, рэпэцю. Не, просто бесить. Я не могу тебе сказать, что мы экономно работали сегодня, если честно. Поэтому, поверь мне, в этих условиях внутри блюда экономия была очень трудна на самом-то деле. Для гаспачи необходимо большое количество болгарского перца и помидоров. Но только этого мало. У нас не так много помидоров здесь лежит. А ну, я могу вот вас попросить взять помидор? Нет, вот извини, это. у нас очень мало осталось, нет. Я Вы... вчера просил у тебя вина, ты мне даже грамм не дал, хотя я тебя просил так просто вина, до свидания. Я, типа... У меня я один помидор. Это помидор, один вот. помидор остался, нет. Надо быть человеком всегда. Я До я свидания. Всегда человек. Нет. Да, человеком надо быть с большой буквы, а не с маленькой, как ты. Ваши хитроумные планы, типа никому ничего не давать. какие блядь, хитроумные да планы? Какие планы? То, что у нас вина была? До да свидания. У Плак. нас реально было мало вина. Ну зачем ты это ерепенишься? Скажи мне четко, я не дам тебе помидор, потому что он у меня лежит один. Все, я ухожу. Ну, конечно, меня это сразу цепляет, и я начинаю ерепениться тоже там в ответ, понимаешь? Потому что мне так не надо отвечать. Все, значит, что что у нас мало помидор. Вино? У нас один он. Это, блядь, необоснованно сейчас на меня, Происходит. Да хоть хоть какой хочешь. Ты вчера мне не дал, что мне надо было белого вина. Мне не надо было его много, но мне надо было белое вино. Ты не дал, ты зажловился, сказал, что типа нет. Поэтому чего ты считаешь, что с тобой не должны так поступать? Так Симочка, Сима, не разговаривай, женей у нас Макс хочет забрать один помидор, а вчера у вас мало... Э так у нас <пи> мало вина было, ну правда. Все. Так я же не говорю, у нас один помидор, один. Да, хорошо. Так что наезжать на меня-то? <пи> сейчас на помидоре струтся <пи> Я себе пятерочку забираю. А. Сестерка, улетаю. Давайте, ребята. Я на номер шесть, у меня номер семь. Я в принципе соглашаюсь, то есть там вот получается ну, это, это где-то по центру. Мы со мной мы все время говорим о балансе. Я, Но ну, я действительно считаю, что я где-то по центру. И, значит, все бегают, хаотично раздают ха номерки. Я буду 8. Вадя, у тебя какой сейчас? Один. Я восьмая, я стою рядом с Ирой. И я чувствую, знаешь, такой пренебрежительный взгляд на меня. Я поворачиваюсь. И вот она, знаешь, такое ощущение, что она меня отпихивает. Серьезно? Да? А что? А что? А... Не надо меняться, ребят. Ир, ты считаешь, что мне здесь не место? Она говорит да. Я считаю, что это не твое место. Вот Катя готова Я меняться. Могу меняться вот. Катя меняться с ладно. Ира, которая закрыла свой кондитерский бизнес, будет рассказывать, какое мое место в этой планете. Думаю, ну подожди, Ирочка, мы еще увидим, кто кого сделает. Поднимайтесь, поднимайтесь, тяжелее падать будет. Мне поменялись с великой на 11 на 8. Но ну, мне было что там, что тут комфортно. Вадя развалит сейчас тунца на 60 килограмм, а Катя ничего не сможет с ним сделать. Вот моя позиция, и все. То есть это как бы один, вот один видите, у меня. То есть я для себя всегда номер один. Тоже, потому что вы не на первом месте. Ну, Но... Потому что Он ничего, этого. Бросился, Вре время, время все покажет. Если долго сидеть на берегу реки, ты увидишь, как проплывают трупы твоих врагов. Понимаете? И у меня в жизни так было всегда. То есть вот Ира, так вот я стою возле Иры, она такая у меня, знаешь, только у меня тысяча бизнесов успешно, а Ира свой закрыла единственный. Понимаешь? сказала максимально, знаешь, некрасиво для меня, например, потеря моего бизнеса, это, это равно потеря ребенка. Я не виновата, что случился карантин, я безумно любила свое дело, ну, то, чем я занималась, ну, короче, я, я старалась. Некрасиво обесценивать чужой труд. Мне только 25 сейчас. И как бы никто не знает, что со мной будет 40 и сколько миллионов долларов будет у меня на счету в какой-нибудь Швейцарии. Не, можем помериться недвижимостью, если хочешь, у меня тоже не Давай. если надо тоже в Новопечерских липках жила, у меня все в порядке. <связанных> Молодая, красивая, успешная, стараюсь, что-то делаю. Возможно, не знаю, Катя видит во мне какие-то свои несбывшиеся мечты. Ну ты взяла, ну типа, фух, ну зачем? Ну, а чего, меня, меня, а меня, меня двигать, а, двигать Ну, по-моему, тут по кулинарии. Добияемся. Дай на! Їхня заруба вона була найкрасива, тому що в мене є така позиція, що в нас жінки сприймають одна одну як конкурентки Бо з дитинства. Головне вище освіту то вдало вийти заміж, або ще якась така єрість. О і навпаки, я реально люблю. Захоплюватися гарними жінками, успішними жінками. Я не згідна, що жінки типу, одна одній конкурентки. Ні. Бо якщо ми самі себе не будемо поважати, хто нас буде поважати? А хто четвірка? Я Я вважаю Віталіну сильною. Вона була у нас капітаном ми класно зробити. Вона завжди відповідно робить свій процес. Светлана, а почему вы пятая? На самом деле, я думала между тройкой и четверкой. Как я себя оцениваю, это между тройкой и четверкой. Я себя не считаю слабее, например, Виталины, это точно. Ну, ребята так рассудили, я как бы не буду протестовать. Все хорошо. Бог ты ну... Сказала бы, я не согласна, что у меня пятый. Вот пусть Богдан получает пятый, я получу четвертый или Виталина. Но человек даже не промолвил слова: Кто тебе запрещает открывать свой рот и рассказывать? Не рассказала, получила пятый, стой молча. Я считаю, что она сильная очень цвета. Я знаю, на что она способна. Я видела, на что она способна. Пять черных выжить это дорогого стоит. Все, то есть мы уже морально на них начали давить, чтобы они начали сыпаться уже так. Давай меняйся, Свет, давай. давай поменяемся с тобой. Свет. Я возьму. Я себя чувствую, вот знаешь, я себя чувствую, вот, чувствую где-то между между. Да. Тут уже Виталина опять, вот этот, этот Дартаньян начал. Бери мою четверку. Давай я буду пятеркой. Короче, я не хотела спорить, я просто сняла этот. Значок отдала свете. Потому что не уверенная в себе. Не умею отстаивать себя. Вот, все. Пришла сюда за этим. Пришла на мастер-шеф научиться быть сильнее, научиться отстаивать какие-то свою точку зрения, мнения. <свят> Оценивать себя больше, чем я себя саму оцениваю. А по итогу опять не получается. Опять же, вот опять проблема Виталина. И она себя недооценивает.